Всем привет, меня зовут Верника, и сегодня я опять приветствую на канале Солнцевете. Сейчас я опять мой дек, и он называется... Мечты. Вопросы буду читать с айпада, и буду на них отвечать. Итак, погнали. Первый вопрос. Кем бы ты хотела стать? Я бы хотела стать балериной. Второй вопрос. Это в каком городе ты бы хотела побывать? Я бы хотела побывать, наверное, в Лондоне или в Париже. Третий вопрос. Какие силы ты бы хотела иметь? Наверное, останавливать или ускорять, или даже перематывать время. Так как иногда, а даже не иногда, а всегда я опаздываю, а на уроки бывают очень скучно и время так длится что медленно-медленно идет. Каждую минуту смотришь на часы, а время медленно-медленно идет. Кошмар. Четвертый вопрос. Сколько денег хотел бы иметь? Сложный вопрос, так как я думаю, каждый бы мечтал о куче денег. То есть можно кучу всего купить. Ну вот для Ютуба, например, мне нужен профессиональный монтаж, мощный компьютер, так как компьютер у меня такой старый и совсем не мощный. Поэтому на нем монтировать нереально. Потом, что, Photoshop, монтаж. Ну, монтаж, я знаю, Premiere Pro C6 стоит 15 долларов. Папа мне вряд ли купит. Я даже не знаю, как ответить на этот вопрос, поэтому много денег. Все, следующий вопрос. Это пятый вопрос. И это кого будто бы ты хотела воскресить. Знаете, я очень скучаю за моими бабушками. Правда, одну я видела только три раза в жизни, но все равно очень жалко, то, что у меня их уже нету. А другую я с ней с самого детства, у меня было три года, она постоянно со мной сидела, когда мамы и папы не было. В общем, она была мне настолько близка, что когда я узнала, что она умерла, у меня была такая истерика, это коралла ногами. Ну, представьте, в 6 лет, когда ты очень любишь своего близкого человека, и тут он умирает. Это, конечно, кошмар. Поэтому я бы хотела воскресить на эту банку. Шестой вопрос. Вот я так показываю, надеюсь, видно. И это что бы ты делала, если бы у тебя была машина времени? Перематывала бы все скучные уроки, как я бы уже говорила. Потом иногда, когда я говорю, ну, например, сторис, мне хочется вернуть свои слова или поступки обратно и поступить по-другому. Вот этим я, наверное, вы и не могла быть. Седьмой вопрос. Каких бы ты хотела иметь друзей? Знаете, когда вы еще маленькие, ну то есть лет до 15-16, то у вас пока таких друзей нету, которые вы можете абсолютно положиться и им всем доверять, потому что очень часто встречаются предатели. Вот, например, у меня каждый месяц новая лучшая подруга. То есть лучшая подруга в моем возрасте. Это девочка, с которой ты дружишь больше всего. То есть она тебе дает самую большую конфетку. Типа так. А ну, в взрослом понимании лучшая подруга – это человек, который ты знаешь, что он всегда поможет тебе, придет на помощь при любых обстоятельствах. И, конечно, такие друзья встречаются очень редко. Но я бы очень хотела иметь такую подругу. Восьмой вопрос. Это какой бы ты хотела купить магазин. То есть вещевой, продуктовый и т.д. и т.п. Наверное, на самом деле сложно. Да. И вещевой, продуктовый бы хотела. Но все-таки, наверное, вещевой он больше прибыли приносит. Ну что ж, я надеюсь, вам понравилось это видео. Если так, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И пишите в комментариях, что мне можно еще снять, потому что вы не пишете. И поэтому видео так редко выходит. Поэтому мне придет... приходится думать, искать разные теги. Поэтому видео редко выходит. В общем, всем удачи и всем пока.